Хочу черно-белые цвета в интерьере, яркий акцент и чтобы был принт зебры. Такой запрос на первой встрече мы получили от заказчика. Наверное, интерьер с таким колоритом вы представляете себе вот так. Но как на самом деле дизайнер может адаптировать зебру в хороший интерьер? В черно-белых монохромных интерьерах сначала нужно сделать соответствующую основу. Следующее место займет яркий акцент. Здесь мы взяли медные стеновые панели. А где же зебра? Может, нужно сделать картину с зеброй или ковер? Не обязательно. В качестве принта, напоминающего раскрас зебры, может послужить натуральный шпон дерева. И поддержим наш акцент кофейным столиком. Как вам такая версия интерьера под этот необычный запрос? Делитесь мнением в комментариях.